Ежегодная встреча односельчан Койдышлер Курушево в селе Буюк-Мускомия традиционно начинается в этом месте, в центре села. Здесь установлены плиты с именами уроженцев Буюк-Мускомии, героев войны. Участники встречи односельчан читают здесь молитву в память о тех, кто не вернулся на родину. Затем они отправляются к азизам, святым местам, где также читается молитва. Bizler oğan Aziz Sufyan dedi hesabında. Sonda bir yana tabi yukarı Uriyan dedi. Bunda iki tane balaban azizler var. Evvelde, misal bizim milleti çıkarmazdan evvel, işte buna bu 8-10 koy etrafı. O vaktler herkes bilirdi. Çünkü başka koylarda azizler yoktur. Kimler işte koyuna keledi mi ya yakın yerden geçkende mi illa azizlere kirip bir duacık yapıp son işte kanda gerek olsa anda giderler. До депортации село Буюк-Мускомия было почти полностью крымско-татарским. Сейчас здесь всего 10-20 крымско-татарских семей. Многие переехали в город из-за отсутствия в селе работы. Один из обязательных ритуалов каждой встречи односельчан – это посетить старые дома, в которых родились предки выходцев из этого села. Но, к сожалению, в Буюк-Мускомии старых крымско-татарских домов осталось совсем немного. Встречи односельчан в Буюк-Мускомии проводят с 90-х годов. С каждым годом здесь все меньше стариков, которые родились в этом селе и помнят, каким оно было до депортации. Ana-babalarımız rahmetli giderdiler tutum kırmaya. Bizim üstümüzden kapıyı kilitleydiler. Patzankım uğraşlı. Üllelik gelin vaktinde bir saatin içine ben öpmeye pişirgince siz ballar oynap gelin bir parça dışarıda değildi. 7 yaşına Özbekistan'a sürgün etken sonunda конечно bayağı horlandık. Evimiz kaldı ama durmay. Birinci yıl geldim, fundamenti vardı. Aşıncı может fundamenti yoktur. Kızlar где родился отец деп, мне село покажи деп, ауна geldim. Сильно изменился, построился. Başta öyle, вот 60 году geldim, öyle dügüdü. Yaman stroyka gitken. Anam rahmetli tutun saçaydı, tutundan oğraşaydılar. Babam bana Sevastopol'da mırzabotta işledi. Sondan sorgun yaptılar işte даже özümüzün koydan süren ne değiller. Bartoloy maşinaya mingenim aklımda anda varganım uğrasını bilmeymiş. Anam rahmetli 5 can, 3 bala, bir tane var idi kartlardan. 5 can bizi toksikler anda. Sonra Özbekler bize bir koz evi verdiler. Ne kapı, ne pencere, ne bir şey. Anamında oturduk. Anam rahmetli çölde, paxtada işli. Kolxozun raisi de kamcınan, az işlisi de kamcınan anamı oraya ekenler. Традицию встреч односельчан продолжают дети и внуки уроженцев Буюк-Мускомии. С каждым годом, по словам организаторов, к ним присоединяются новые участники. У меня дедушка здесь родился, вырос. Мама родилась в 43-м году. Бабушка у меня тогда с Краснодарского края, она как бы мама моей мамы. Хмара Татьяна Ивановна ее звали. Она работала, табак они собирали. Тут вот неподалеку до сих пор ферма она находится. А дедушка у меня Ильясов Белял Джилилович звали. Он 13-го года был у меня, работал в сельсовете. Я услышал, что здесь встречи проводятся, как бы односельчан. И вот приезжаю как бы специально каждый год, чтобы дуа сделать. Meni qarbam tamirlari bundan Buюк-Мускомияда, Orta mahallede yaşaydılar. Anam da 91'e gelip 2 yıl oldu keçingenine. Ozun koyuna gelip. Rahmetli qarbam aytqandı, mağa bakıp, kızına bakıp, ne olsa da dağdan görüşe degen laf var. Egertim barıp da Kırım'a köçkendeyin olsanız, ilacı olsa köye varınlar dediler. Ona öyle de yaptık. 89. yıl gelip ben yerleştim.
Ondan soň anamları, kardeşlerimi көчүрүп келдик. Для гостей встречи это возможность послушать такие ценные рассказы стариков, познакомиться с односельчанами и впитать в себя воздух родных мест. И какая встреча односельчан без ароматного плова? Все выходцы из Буюк-Мускоми обязательно собираются за общим столом.